أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. До этого упоминалось о битве при Муте. Подробности этой битвы следующие. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прощался с Хазратом Абдулла ибн Равахой, тот сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дайте мне наставление, которое я запомню от вашего имени». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Завтра ты поедешь в город, где мало поклоняются, так совершай же чаще земные поклоны». Это великое наставление. В наше время, в странах, где мы живем, ситуация такая же. Люди забыли Аллаха. В этот период мусульманам Ахмади следует уделять больше внимания своим молитвам. Затем Хазрат Абдуллах попросил: «О посланник Аллаха, дайте мне еще наставление». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Поминай Аллаха, это поможет тебе во всем, чего ты пожелаешь». Поминание Аллаха очень важно. Когда Хазрат Абдуллах уже уходил, он вернулся и сказал: «О посланник Аллаха, а что насчет витра?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О Ибн Раваха, продолжай спрашивать. Однако хватит задавать вопросы. Если ты окажешься в трудном положении, и даже если совершил 10 плохих поступков, не отчаивайся сделать один хороший. То есть, несмотря на множество грехов, если ты сделаешь добро ради Аллаха и будешь бояться Его, Он простит тебя. Ведь Аллах милостив к творящим добро. Его милость безгранична. Старайся изо всех сил творить добро и избегать зла. Нельзя постоянно совершать 10 грехов, а потом говорить: «Я сделал одно доброе дело». Нет, нужно искренне покаяться, перестать грешить и творить добро, чтобы заслужить милость Аллаха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не отчаивайся сделать одно доброе дело», Хазрат Абдуллах сказал: «О посланник Аллаха, после этого я больше не буду задавать вам вопросы». Люди попрощались с назначенными посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, командирами. Когда прощались с Хазратом Абдуллахом ибн Равахой, он заплакал. Сподвижники спросили: «Что заставило тебя плакать?» Он ответил: «Клянусь Аллахом, я не привязан к мирскому и к вам, но я слышал, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, читал аят об огне. И нет среди вас, нечестивые, никого, кто не был бы входящим в нее. И для владыки твоего решение окончательно». Я не знаю, смогу ли я вернуться после этого. Услышав это, мусульмане сказали: «Да пребудет с тобой Аллах и одолит от тебя зло».
«Возвращайтесь к нам праведными». Они молились за тех, кто уходил. Это был их страх, хотя верующий, как изрекает Всевышний Аллах, не войдет в ад. Здесь имеется в виду то, что верующие могут столкнуться с мучениями в этом мире из-за неверующих, но после смерти ад будет далек от них. Сподвижники, понимая это, сказали: «Пусть Аллах избавит вас от мирских страданий и возвращайтесь к нам праведными. Да пребудет милость Аллаха с вами». Повествуется, что Хазрат Абдуллах ибн Раваха отправился из Медины после пятничной молитвы. Согласно повествованию Хазрата ибн Аббаса, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил сподвижников в поход на Муту, в котором участвовал и Хазрат Абдуллах ибн Раваха. Это был пятничный день. Остальные участники похода уже выступили, но Хазрат Абдуллах сказал: «Я останусь, совершу пятничную молитву с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а затем догоню их». Когда он молился вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тот, увидев его, спросил: «Что удержало тебя от отправления с товарищами?» Хазрат Абдуллах ответил: «Я желал совершить пятничную молитву с вами, а потом присоединиться к ним». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Даже если бы ты потратил все, что есть на земле, ты не мог бы достичь степени тех, кто уже выступил в поход. То есть я отдал приказ о выступлении, и твоей обязанностью было не говорить: я совершу пятничную молитву, а немедленно отправиться вместе с ними». Существует повествование о том, как Хазрат Халид ибн Аль-Валид впервые принял участие в битве на стороне мусульман. Хазрат Халид бин Валид был известным воином. В этом войске он был рядовым бойцом. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собрал это войско, с момента принятия ислама Хазратом Халидом бин Валидом прошло всего 3 месяца. Когда мусульмане продвинулись на некоторое расстояние от Медины, враги узнали об их приближении и начали готовиться к битве. Очевидно, что лицемеры Медины и Иудеи распространили весть о сборе мусульман и их походе на Сирию, чтобы христиане, с которыми предстояло сражаться, успели подготовиться к обороне. Шарахбиль бин Амр был римским наместником в южных районах Сирии, прилегающих к Аравийскому полуострову. От римских лазутчиков в Медине он получил известие о выдвижении мусульманского войска. Он отправил гонца предупредить римлян, что мусульмане движутся в сторону Сирии. Затем он начал собирать войска на юге Сирии из племен, дружественных римлянам. Одновременно он отправил своего брата с группой разведчиков в авангард, чтобы те собирали сведения о мусульманской армии. В источниках также упоминается, что Шарахбиль ибн Амр собрал войско численностью более 100 тысяч человек. Когда мусульмане достигли долины Вади-уль-Кура, Шарахбиль отправил своего брата Садуса с 50 многобожниками. Они вступили в бой с мусульманами, но потерпели поражение, и сам Садус был убит. Мусульмане продолжили продвижение и достигли сирийского региона Маан, расположенного перед Мутой. Здесь сподвижники узнали о многочисленности вражеских сил и их сосредоточении. Им сообщили, что император Ираклий прибыл в область Мааб в Балке с армией в 100 тысяч римлян, с которым присоединилось еще 100 тысяч арабов из различных племен. Алама Заркани написал: «Возможно, это то самое 100-тысячное войско, которое собрал Шарахбиль». Мусульмане провели 2 ночи в Маане, обсуждая сложившуюся ситуацию.
Некоторые предложили: давайте сообщим посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о возникшем положении. Он пришлет подкрепление или даст новые указания, которым мы последуем. Однако Хазрат Абдуллах ибн Раваха воодушевил их и сказал: «О мой народ, клянусь Аллахом, вы вышли в путь ради того, чего вы теперь страшитесь? Вы отправились в поход, желая мученической смерти. Мы сражаемся не числом и не силой». Он продолжил: «Наш джихад ведется не численным превосходством или мощью, а ради той истинной религии, которой Всевышний Аллах удостоил нас. Двигайтесь вперед, вас ждет одно из двух благ – победа или мученическая смерть. Оба этих удела прекрасные». Сподвижники воскликнули: «Клянемся Аллахом, Ибн Раваха говорит правду», и продолжили путь. Когда они достигли Тухумуль-Балка, встретили войско Ираклия, состоявшее из римлян и арабов. Это было одно из поселений Балки, называемое Машариф. При приближении врага мусульмане отступили к селению Мута, где и произошла решающая битва между истиной и ложью. Хазрат Абу Хурайра, участвовавший в этом сражении, повествует: «Когда враг приблизился, мы никогда прежде не видели такого многочисленного войска с таким превосходным вооружением, боевыми конями, шелковыми знаменами и золотыми доспехами. От их блеска у меня даже глаза ослепли». Сабит ибн Аркам спросил меня: «Абу Хурайра, ты видишь это огромное войско?» Я ответил: «Да». После этого он сказал: «Ты не участвовал в битве при Бадре. Мы побеждали не числом». Ибн Исхак писал: мусульмане приготовились к битве с многобожниками, назначив командующих для правого и левого флангов войска. О мученической смерти Хазрата Зейда ибн Хариса повествуется следующее. Затем началось жесткое сражение. Хазрат Зейд ибн Хариса сражался под знаменем посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пока не обрел мученическую смерть, пронзенный вражескими копьями. После него знамя ислама подобрал Джафар. Когда конь стал помехой в бою, он спешился, подрезал ему поджилки сухожилия и продолжал сражаться, пока не обрел мученическую смерть. Джафар стал первым мусульманином, подрезавшим с коню поджилки на пути Аллаха. Один воин из племени Бану Мура ибн Ауф, участвовавший в битве при Муте, рассказывал: «Я как будто и сейчас вижу Джафара. Он сошел с рыжего коня, подрезал ему поджилки, а затем бился до последнего, декламируя стихи. О, как прекрасен рай и близость его! Как сладка и прохладна его вода! Римляне же, их кара уже близка, неверные, чье родство так далеко. Я обязан, встретив их, нанести удар». Согласно еще одному повествованию, Абдуллах ибн Аби Амир передает: Джафар облачился в доспехи и бросился в атаку на многобожников. Когда возник риск, что враги окружат его, он сбросил доспехи, сражаясь лишь с копьем, пока не обрел мученическую смерть. Ибн Хишам повествует, что Джафар ибн Абу Талиб держал знамя в правой руке. Когда его правая рука была отрублена, он взял знамя в левую руку.
но и она была отрублена. Тогда он прижал знамя к груди локтями, пока он не был убит. В то время ему было 33 года. Вместо этих рук Всевышний Аллах даровал ему 2 крыла, с которыми он смог летать в раю, куда пожелает. Также повествуется, что один римлянин нанес ему удар, рассекший его надвое. Имам Аль-Бухари и имам Аль-Байхаки передали от Хазрата Абдуллаха ибн Умара, который сказал: «Я участвовал в этом сражении. Мы искали Хазрата Джафара и нашли его среди мучеников. Мы увидели, что на его теле было более 60 ран от копий и стрел. В другом месте повествуется: я насчитал на его теле 50 ран от копий и мечей, и ни одна из них не была на спине, все на передней части тела». Когда Хазрат Джафар стал мучеником, знамя ислама взял Хазрат Абдуллах ибн Раваха. Он был на своем коне, и, как уже упоминалось ранее, он двинулся вперед. О Хазрате Джафаре также говорилось, что в его душе возникло сомнение. Хазрат Абдуллах ибн Раваха стал командующим после Хазрата Джафара. В его душе тоже возникло колебание, появился небольшой страх, и тогда он прочитал стихи: «О, душа, я поклялся, что ты непременно вступишь в битву, добровольно или по принуждению. Если люди соберутся и натянут поводья, то почему я вижу то, что ты не желаешь рая?» Его сомнения усилились. Затем в стихах он сказал: «Долгое время ты была довольна этим. Ты всего лишь капля, капающая из старого бурдюка». Как бы то ни было, прочитав это, он сошел с коня. Тогда Хазрат Ибн Умар принес ему кусок мяса с костью и сказал: «Подкрепись этим, чтобы набраться немного сил». Мясо было жареным. В те дни им пришлось столкнуться с трудностями. Он взял мясо, отломил кусок, но вдруг услышал звук столкновения. Он услышал, что битва уже началась и мечи уже в деле. Тогда он сказал себе: «Ты все еще занят мирскими делами?» и бросил кость. Пока он ел мясо, люди уже сражались на мечах. Он тут же отбросил мясо, схватил меч, бросился вперед и начал сражаться, пока не пал, став мучеником. Знамя выпало из его рук. Мусульмане и многобожники смешались, некоторые начали отступать. Тогда Хазрат Утба ибн Амир, воодушевляя их, громко закричал: «О народ! Лучше сражаться, идя вперед, чем поворачиваться спиной». Согласно еще одному повествованию, Хазрат Джафар, Хазрат Зейд и Хазрат Абдуллах, да будет доволен ими Аллах, были похоронены в одной могиле. Хазрат Абу Амир передал: когда Абдуллах ибн Раваха стал мучеником, мусульмане потерпели тяжелое поражение. Люди были настолько рассеяны, что я не видел вместе даже двоих. Один ансар подхватил знамя, подбежал вперед и воткнул его, затем он крикнул: «О, люди, ко мне!» Мусульмане стали собираться вокруг него. Когда знамя вновь оказалось в руках мусульман, их ряды начали восстанавливаться. Когда их число возросло, они подошли к Хазрату Халиду ибн Валиду. Хазрат Халид сказал ансару: «Я не возьму знамя у тебя, ты достоин его больше меня». Но этот ансар ответил: «Клянусь Аллахом, я взял его для тебя». Одним словом, так Хазрат Халид принял командование на себя. Существует повествование относительно поражения многобожников от рук мусульман под командованием Хазрата Халида бин Валида. Абу Юсур аль-Ансари повествует: «Когда Абдуллах ибн Раваха был убит, я передал знамя ислама Сабиту ибн Акраму.
Сабит сказал Хазрату Халиду ибн Аль-Валиду: «Ты более опытен в военном деле, чем я». После этого он передал знамя ему. Ибн Исхак написал: когда Хазрат Халид ибн Аль-Валид взял знамя, он организовал оборону, собрал людей, затем отвел свои войска в сторону, и враги тоже отступили. Так он спас мусульман. По словам Ибн Исхака, это отступление было тактическим маневром, чтобы избежать полного уничтожения, поскольку более 2000 мусульман уже смешались с римлянами, а общая численность мусульман составляла всего 3000. Несмотря на это, этот поход назвали победой, потому что враги окружили мусульман, и обычно в таких условиях все войско могло быть истреблено. Однако это противоречило бы словам посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха: «Пока Аллах не дарует вам победу», то есть они должны были выжить. Победа может иметь разные формы. Многие историки пишут, что Хазрат Халид и его товарищи сражались так яростно, что обратили врага в бегство. Хазрат Абу Амир повествует: когда Хазрат Халид взял знамя, он атаковал врагов, и Всевышний Аллах нанес им сокрушительное поражение. Я никогда не видел такого разгрома. Мусульмане уничтожали их, как хотели. Также передают о военной тактике Хазрата Халида. Он реорганизовал войска в Муте, отобрал отряд всадников и приказал им скрытно переместиться ночью к югу, в сторону Аравии, так, чтобы римляне не заметили этого. Затем они должны были вернуться к Муте небольшими группами, громко произнося такбир и поднимая пыль копытами своих коней, чтобы создать видимость подкрепления. Хазрат Ибн Умар повествует: Хазрат Халид перестроил войско, поменяв передние ряды с задними, а правый фланг с левым. Враги были ошеломлены, решив, что мусульмане получили подмогу. В результате они дрогнули и потерпели поражение. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, повествует о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил людям о гибели Хазрата Зейда, Хазрата Джафара и Хазрата Ибн Равахи еще до того, как к ним пришли вести об этом. Он сказал: Хазрат Зейд взял знамя и стал мучеником. Затем Хазрат Джафар подобрал его и тоже стал мучеником. Потом Ибн Раваха взял это знамя и тоже стал мучеником. И глаза посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наполнились слезами. Затем он добавил: пока, наконец, знамя не взял один из мечей Аллаха, и Аллах даровал им победу. Это повествование взято из Сахиха Аль-Бухари. Хазрат Абу Катада повествует: затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднял палец и воззвал: «О Аллах, это один из твоих мечей, помоги же ему». С того дня Хазрата Халида ибн Аль-Валида стали называть Сайфуллах, меч Аллаха. Согласно одному из повествований, эта битва длилась 7 дней. हज़रत अबू कतादा बयान करते हैं कि फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली मुबारक बुलंद फरमाई और फरमाया: ए अल्लाह, ये तेरी तलवारों में से एक तलवार है, तो इसकी मदद फरमा। इस रोज़ से हज़रत खालिद बिन वलीद को सैफुल्लाह कहा जाने लगा, यानी अल्लाह की तलवार। एक रिवायत के मुताबिक ये जंग Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также рассказывал об этом. В связи с этим он сказал: это было первое исламское войско, которое выступило против христиан. Когда это войско достигло границ Сирии, им стало известно, что император, Кесарь, также движется в этом направлении с сотней тысяч римских солдат и примерно таким же количеством воинов из арабских христианских племен. Тогда мусульмане решили остановиться в пути и сообщить посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы, если он пожелает отправить подкрепление, ведь он мог сделать или же дать дальнейшие указания. В то время как шло обсуждение, Хазрат Абдуллах ибн Раваха в порыве встал и сказал: «О народ, вы вышли из своих домов, чтобы принять мученическую смерть на пути Аллаха, а теперь боитесь того, ради чего отправились в путь?»
Затем он добавил: «Мы никогда не сражались с врагами из-за их численности, силы или могущества. Мы сражаемся за эту религию, которую Всевышний Аллах ниспослал нам по своей милости. Если врагов больше, пусть будет так. В любом случае, нас ожидает одно из двух благ: либо победа, либо мученическая смерть на пути Аллаха». Услышав его слова, люди воскликнули: «Ибн Раваха говорит чистую правду». И сразу же был отдан приказ выступать. Когда они двинулись вперед, римское войско увидело их приближение. Мусульмане выстроили свои ряды у места под названием Мута, и битва началась. Вскоре Хазрат Зейд ибн Хариса, командующий мусульманами, стал мучеником. Тогда знамя исламского войска взял Хазрат Джафар ибн Абу Талиб, двоюродный брат посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и принял командование. Когда он увидел, что волны вражеского войска неудержимо надвигаются, а мусульмане из-за своей малочисленности не могут сдержать их натиск, он в порыве соскочил с коня и отрубил ему ноги. Это означало: по крайней мере, я не готов бежать с поля боя. Я предпочту смерть, но не отступление. Это был арабский обычай, они отрубали ноги коню, чтобы он, оставшись без всадника, не носился по полю, сея хаос посреди войска. Поэтому они не просто спешились, они лишали коня возможности двигаться. Вскоре в бою его правая рука была отрублена. Тогда он взял знамя левой. Тогда и левая рука была отсечена. Он прижал знамя к груди обрубками своих рук и продолжал стоять на поле боя, пока не стал мучеником. Затем, по приказу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, знамя взял Хазрат Абдуллах ибн Раваха, и он тоже погиб в бою с врагом. В тот момент у мусульман не было возможности собраться и выбрать нового командующего. Из-за огромного численного превосходства врага они были близки к тому, чтобы покинуть поле боя, но тогда Хазрат Халид ибн Валид по совету одного из товарищей подхватил знамя и продолжал сражаться с врагом до самого вечера. На следующий день Хазрат Халид вновь вывел свое уставшее и израненное войско против врага. Он применил следующую тактику: поменял местами передние и задние ряды, а также правый и левый фланги, провозглашая громкие боевые кличи. Враги подумали, что мусульманам прибыло подкрепление, и они отступили. Так Хазрат Халид смог спасти исламское войско и вернуться с ним обратно. Враги отступили сами, мусульмане их не преследовали, но и не проявляли страха. В тот же день Всевышний Аллах посредством откровения сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, об этих событиях. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собрал всех мусульман в мечети и, поднявшись на минбар, со слезами на глазах сказал: «О люди! Я расскажу вам о том, что произошло с нашим войском. Они встретились с врагом, и когда начался бой, первым пал Зейд. Просите для него милости у Аллаха. Затем знамя взял Джафар. Он атаковал врага, пока не стал мучеником. Молитесь из-за него». Потом знамя подхватил Абдуллах ибн Раваха. Он храбро сражался, но также погиб. Просите милости и для него. Наконец, знамя взял Халид ибн Валид. Я не назначал его командующим, он сам взял на себя эту роль. Но он один из мечей Аллаха. Далее упоминается, как по совету друга он смог спасти войско. Благодаря этим словам Хазрат Халид получил почетное прозвище Сайфуллах, меч Аллаха. Поскольку Хазрат Халид принял ислам позже, некоторые сподвижники иногда подшучивали над ним. Однажды у него возник спор с Хазратом Абдурахманом ибн Ауфом, который пожаловался посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Халид, зачем ты огорчаешь этого человека, служащего исламу со времен Бадра? Даже если ты потратишь золото размером с гору Ухуд, ты не сравнишься с его наградой у Аллаха». Хазрат Халид ответил: «О посланник Аллаха,
Они насмехаются надо мной, и я отвечаю. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не обижайте Халида, он один из мечей Аллаха, обнаженных ради поражения неверующих». Это пророчество вскоре сбылось. Когда Хазрат Халид вернулся в Медину, некоторые сподвижники, не участвовавшие в битве, назвали его войско беглецами, считая, что те должны были сражаться до конца. Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Они не беглецы, они воины, которые снова и снова бросались в бой». Так он предсказал будущие сражения в Сирии, где Хазрат Халид ибн Валид полностью раскрыл свой талант. Рассказывая о почитании и уважении к знамени, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, однажды сказал: «У народов знамя пользуется большим уважением. Иногда приносятся великие жертвы ради того, чтобы отобрать знамя у врага, а иногда для того, чтобы защитить свое знамя. И это не является многобожием. Подобно тому, как все считают недопустимым, чтобы сын сидел выше отца, потому что в символической форме это означает унижение отца. Точно так же, когда знамя нации отбирают, это символически означает, что ее честь и достоинство растоптаны. Поэтому народы готовы жертвовать жизнями, но не могут смириться с тем, чтобы их знамя попало в руки врага. Поэтому для защиты знамени Ахмадийской мусульманской общины, например, вспомогательная молодежная организация общины Худамуль Ахмадия установила правило, чтобы за знаменем следили назначенные служители из числа молодежи. Когда в сердцах людей утверждается величие знамени их нации, это готовит их к тому, чтобы, если потребуется, без колебаний отдать свои жизни ради его защиты. Потому что в этот момент речь идет не просто о куске дерева и ткани, а о чести нации, которая в символической форме представлена перед ними в виде знамени. Я уже много раз говорил о том, что подобные примеры мы видим и среди сподвижников посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В одном из сражений мусульманского командующего было исламское знамя. Они не делали роскошных знамен, просто привязывали черную ткань к обычной палке. Но будь то черная ткань или простая палка, вопрос стоял о чести нации. Они не смотрели, дорогое знамя или простое. Важно было лишь то, что честь нации требует ее защиты. В той битве, это была битва при Муте, христиане специально атаковали то место, где находилось мусульманское знамя. Знамя было в руках у Хазрата Джафара. Когда враги напали, ему отрубили одну руку, он сразу же схватил знамя другой рукой. Увидев, что знамя не опустилось, враг снова атаковал, и его вторая рука также была отрублена. Тогда он сжал знамя ногами, но так долго удерживать знамя было невозможно, и он громко позвал другого мусульманина, чтобы тот взял знамя, сказав: «Следите, чтобы знамя ислама не упало». Тот флаг был из ткани и простой палки, но он назвал его знаменем ислама. Пусть оно и было простым, но это было знамя ислама, и его нужно было защитить. Тогда другой воин подхватил знамя. Кажется, это был Хазрат Халид ибн Валид, хотя, возможно, сначала его взял другой сподвижник, а потом передал его Хазрату Халиду. Посмотрите, это всего лишь кусок ткани и дерева, и в исламе им не придается особой ценности. Но когда речь идет о национальной чести, ислам не запрещает этого. Они сказали: «Это знамя ислама. Смотрите, чтобы оно не упало». И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не порицал это. Напротив, иногда он сам подчеркивал важность таких вещей, говоря: «Кто возьмет это знамя?» Во время некоторых битв он говорил: «Я передам знамя тому, кто защитит его честь», и сподвижники соперничали за право нести его.
अहमियत हासिल नहीं, मगर जिस हद तक कौमी आज़ाद का सवाल है इस्लाम इससे मना नहीं करता। उन्होंने कहा ये इस्लाम का झंडा Эта тема в любом случае будет продолжена. और Продолжайте молиться в связи с общей ситуацией в мире, как я всегда призываю вас к этому. बाज़ दफ़ा खुद Особенно в эти дни. Обратите внимание на положение в Пакистане и Индии. Молитесь за них. फरमा दिया करते थे Пусть Всевышний Аллах положит конец несправедливости. बाज़ लड़ाइयों में Пусть Он защитит угнетенных. झंडा उस शख्स के हाथ में दूँ Дарует властям мудрость, чтобы вместо движения к войне они решали вопросы посредством мира и чистоты намерений. बयान बहरहाल अभी हो रहा है जारी Пусть они соблюдают международные соглашения, и пусть Всевышний Аллах даст возможность международным организациям содействовать их соблюдению. Хотя сегодня справедливость достижима с трудом, но пусть Всевышний Аллах поможет этим организациям. हुकूमतों को अकल दे И пусть Он даст возможность сочувствующим друзьям с обоих сторон помочь урегулировать отношения между этими странами. करने वाले हों और अल्लाह ताला बैनुल-अक़वामी तंजीमों को भी जहाँ आजकल इंसाफ तो मुश्किल से मिलता है लेकिन अल्लाह ताला करे इन तंजीमों को भी तौफीक दे और दोनों तरफ के हमदर्द और दोस्तों को भी तौफीक दे कि इन मुल्कों की आपस में मामलात हल Со стороны Пакистана во всяком случае заявляют, и это часто звучит из уст их министров, что они не имеют никакого отношения к теракту, произошедшему в Кашмире. И если у вас есть сомнения, проведите расследование с помощью учреждений ООН, как и должно быть, вместо того, чтобы воевать. Правительство Индии также должно проявить позитивный подход в этом вопросе. Пусть Всевышний Аллах даст мудрость обоим сторонам. Когда идет война, страдают обе стороны, и гибнут не только солдаты, но и невинные мирные жители. Именно это мы видим в современных войнах. Это и происходит. और फिर सिर्फ सिपाही नहीं बल्कि В любом случае, молитесь за всех угнетенных в мире. Кажется, мир уже стоит на грани катастрофы. Пусть Всевышний Аллах спасет его от разрушения, и это возможно только тогда, когда люди обратятся к Нему. Пусть Всевышний Аллах даст им эту возможность, а нам возможность молиться. अल्लाह ताला ही इस तबाही से बचाए और ये उसी वक्त हो सकता है जब ये खुदा ताला की तरफ झुकने वाले बन जाएं। अल्लाह ताला इन्हें तौफीक दे। После пятничной молитвы я проведу погребальную молитву в отсутствии покойного по мученику Мухаммаду Асифу Сахибу, сыну Рафика Ахмада Сахиба. Он был жителем деревни Буллер округа Кусур. 24 апреля противники Ахмадийской мусульманской общины расстреляли его, сделав его мучеником. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. На момент мученической смерти ему было 19 лет. Он был совсем молодым юношей. Согласно подробностям происшествия, в тот роковой вечер около 10:45 Мухаммад Асиф вместе со своим соседом Ахмади Аснаном Ахмадом отправился на мотоцикле в магазин за пределы деревни, чтобы купить необходимые товары для дома. Поскольку местные продавцы объявили бойкот мусульманам Ахмади, им приходилось ездить за покупками в другие места. Примерно в 100 метрах от дома на дороге их поджидали нападавшие, которые заранее устроили засаду. Они открыли огонь по двум нашим братьям. Пуля попала в правое плечо Мухаммада Асифа со стороны спины и прошла на вылет, в то время как второй служитель Аснан Ахмад получил ранение в левую ногу. Даже после нападения преступники продолжали стрелять, чтобы посеять страх и панику. Несмотря на ранения, оба наших брата проявили мужество. Они смогли сесть на мотоцикл, но, отъехав на некоторое расстояние, упали. Полиция прибыла на место с опозданием. В течение этого времени стрельба со стороны нападавших продолжалась, что мешало немедленно доставить пострадавших в больницу. Когда полиция наконец прибыла, Асифа доставили в больницу, но из-за сильной кровопотери он скончался по прибытии. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Дело о происшествии было зарегистрировано в полицейском участке Пульнагар округа Касур. Однако, как обычно бывает в таких случаях, после регистрации дела никаких реальных действий не было предпринято. Тем не менее, посмотрим, что будет дальше. На данный момент задержаны 3 подозреваемых.
А Аснан Ахмад, получивший ранение в ногу, благодаря Божьей милости и первой медицинской помощи, сейчас чувствует себя лучше. В деревне Буллер округа Касур на протяжении последних 3 лет сохраняется крайне враждебная атмосфера. Неоднократно против членов общины возбуждались беспочвенные уголовные дела. Мусульмане Ахмади не раз становились жертвами насилия. На Ахмадийском кладбище стирались надписи с могил, включая священную калиму и аяты. В деревне установлен полный бойкот. Мусульманам Ахмади запрещено покупать товары в местных магазинах и даже брать воду из общего фильтровального комплекса. Детям чинят препятствия при посещении учебных заведений. Таковы условия, в которых живут наши братья. Семья погибшего мученика приняла Ахмадият посредством его прадеда, уважаемого Мухаммад-Дин Сахиба, который в 1934 году, в благословенную эпоху второго халифа обетованного Мессии, приехал в Кадьян и принес баят, обет верности, во время Джальсы Саляна, ежегодного съезда. Деда мученика звали Мухаммад Якуб Сахиб. Мученик был единственным сыном у родителей. Скромный и великодушный, он поддерживал теплые отношения со всеми, строго соблюдал 5-кратный намаз и активно участвовал в служении общине. Он с энтузиазмом участвовал в спортивных соревнованиях, организованных общиной, и недавно занял 1-е место на районных состязаниях. Мученик заботился о своей матери, страдающей сердечным заболеванием. Его мать вспоминает: «Он был очень послушным сыном, никогда не ослушивался меня. Он относился к родным и близким с большой любовью и состраданием». Его сестра Захида Рафик Сахиба пишет: «Мой брат заботился о каждом. Он был очень любящим и внимательным. Он мечтал о мученической смерти, и Всевышний Аллах даровал ему эту честь. За 3 дня до его мученической смерти мне приснилось, что в него стреляют. На следующий день я позвонила узнать, как он. В день его мученической смерти мы тоже поговорили, но он сказал, что занят, и разговор был коротким. Он пообещал поговорить вечером, но этого разговора так и не случилось. В тот день он принял мученическую смерть и предстал перед Всевышним Аллахом. Из-за этого сна я очень переживала. В своем письме вам, в котором я просила помолиться за него, когда я писала фразу «Я видела во сне, что в него стреляют», в тот же момент мне сообщили, что мой брат удостоился высокого звания мученика. На момент мученической смерти мученик входил в исполнительный совет Худамуль Ахмадия округа Касур и служил на посту Назима фонда Тахрики Джадид. Он также удостоился чести служить в местной общине в качестве заместителя руководителя Худамуль Ахмадия и Назим Атфаль. Кроме родителей, он оставил 2 сестер. Нисар Ахмад Сахиб, президент общины Буллер, пишет, что покойный мученик был человеком высоких достоинств, обладал прекрасным характером. Я нашел его скромным, молчаливым, преданным институту Ахмадийского халифата и покорным служителем общины. Он регулярно совершал намаз, участвовал в сборе пожертвований, с достоинством исполнял обязанности, нес службу безопасности. Во всех сферах он был примером и активно участвовал в делах общины. Он заботился о родителях и служил им. Тарик Ахмад Сахиб, местный миссионер, муалим, пишет, что покойный мученик обладал выдающимися качествами. В его доме не было телевизора, но пятничную проповедь он всегда слушал по телефону или приходил ко мне, чтобы послушать ее в миссионерском центре. Он добавляет, что когда мученика звали на какое-либо дело общины, он сразу же откликался. Он выполнял каждую работу с большой ответственностью и с радостью служил гостям общины. Да простит его Всевышний Аллах. Пусть Всевышний Аллах окажет ему милость, возвысит его степень в раю и даст терпение и стойкость его родным. В Пакистане смелость этих террористов и противников общины продолжает расти. Да устроит Всевышний Аллах им скорую расплату. Аминь.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر